Ночь наступает. Сегодня у нас 4 июня 2020 год. Луна. Синий вечер. Синий-синий. Звезды светятся красиво. И высокий дом жилой свет зажег, зовет домой. Город спит, спят дома, ярко светит луна, свечка тихо коптит. Город спит, город спит. Зашла луна, она одна и ярче всяких фонарей, но как мертвец она бледна, и не хочу встречаться с ней. Луна сегодня огромная, круглая, полнолуние. Как нелюбимое дитя, луна по небу ночью ходит, всегда печален ее взгляд, а днем не видно при народе. В дымке голубой к нам приходит ночь, в тишине ночной день уходит прочь, догорит дотла пламенный закат, черной пеленой небеса висят. Влажный холодок на деревья сел, соловей ночной искренне запел. Выплыла луна, осветила сад и поплыл ночной белый аромат. Желтый фонарь висит над городом, глядит на нас, как страшно ворога, и ночь окутала ресницы, а мне не спится, все не спится. Кто там беседует со звездами? Пришелец, может, неопознанный, и он сейчас мне будет сниться, но мне не спится, все не спится. Я наблюдаю за тобой, луна холодная светила, заворожил вдруг танец твой, меж облаков плывешь красиво. То выглянешь, то пропадешь, с вуалью облаков играешь. Царица ночи, ты но все ж, ты никого не приласкаешь. Уставший город гасит свои огни, лишь вдоль дороги светятся фонари. И ночь свои объятия все приняла, и черным цветом выкрасила дома. Часы стучатся настойчивее у окна, а за окном волшебная тишина. Как в сказке заколдованной спят невесты, но утром их разбудит рассвет прелестный. Но пока так сладостно спят дома, и звездным покрывали царит луна. И как она ложится спать, как будто в это облако красиво. Черной ночью, ночью лунной, я затрону сердце струны, запоет моя душа, ночь сегодня хороша. Звезды водят хоровод, заблестел весь небосвод, и чудесные лучи разливаются в ночи, как прекрасно покрывало, что нам ночью разослало, бесконечность в нем тая, растворяюсь в ней и я. Там сумасшедшая луна, она в окно мое взглянула, и память будто от вина вдруг в черном море утонула. Да, вспоминается сразу Черное море, как я смотрела
на море, на балконе. Такая луна была красивая. Так, сейчас. Ой, ветерок. Сколько звезд на небе, хороши и ходчи. Месяц светит яркий, слышна песня ночи. Как прекрасна песня, нет ее чудесней. Ласково чарует радостью небесной. Волшебство подарит покрывало ночи. Полюбить заставить звезд прекрасных очи. Звездном покрывале самоцветы тают, когда утром солнце свет свой разливает. Так, луна у нас ложится спать в облака. Да, в дворце любви печально очень грустит одна принцесса ночи. Черней не увидишь ты волоса, и бархатней музыки голоса, бела, как яркая луна, а грудь высокая волна. Волшебных чар сияют очи, в густых ресницах черных очень, в прозрачной воздушной одежде, а принц томится в надежде. Тот принц в темноте заблудился, а может, еще не родился. Но верить принцесса не хочет и ждет его каждую ночью. Мелодия звездного края красиво по небу летает, и может кому-то присниться прекрасная ночи царица. И в свой дворец под звезд венец заманит принца наконец. Наша луна. Так, ночной романс. Молчат скворцы и свиристели, сирень в ночи видна едва, лишь соловей поет там трели своей подруге до утра. Взошла огромная луна, висит торжественно и чинно, молчит, заслушалась она красивой песни соловьиной, а он восторженно поет про звезд прекрасный хоровод, взирающий с иных высот и вдохновение, полет, про радость и чудесный свет, про обязательный рассвет. Любимый дарит он сонет и жаждет получить ответ. И песня к звездочкам плывет, и песня в воздухе плывет. Спит крепко городской народ, романс любви звучит в ночи, и лишь луна о том молчит. Вот как она прячется у нас. Такое большущее, огромное облако, тучу целую. Сейчас вот это еще. Откроем. Светит луна в черном окне, а от кота тень на стене. Лишь кое-где окна горят, видимо, там тоже не спят. Ночь, тишина. Город устал, дымкой дышать он перестал. Спят в тишине малые дети, снятся им сны больше о лете.
Кто-то во сне видит цветы, кто-то проблемы, кто-то мечты. Сверху на всех смотрит луна, может, она в день влюблена. Бродит всю ночь, ищет кого-то, ей лишь одной спать неохота. Встретить мечтает милого друга, но исчезает утром подруга. День принесет новые страсти, новые мысли, звезды погаснут. Так отдохни, пока светит луна. Долго не стой у ночного окна. Наша луна спряталась. И нам всем спокойной ночи. Там самолетик летит красиво, сверкает. Спокойной ночи.